хождение в лесу или в парке хотя бы один раз в неделю, ну, желательно больше, чем 2 часа там провести, может существенно повысить нам количество клеток, которые так необходимы для иммунитета. Ну а если удается делать это каждый день, или вы еще и живете в лесу, то вам просто-напросто повезло. Вот такой простой и эффективный способ повышения активности вашего иммунитета не только против вирусов, но еще и против раковых опухолей. Спасибо большое.